Здравствуйте, я Виктория Саперьянова, и сегодня мы поговорим о смеси эфирных масел Бриз. Давайте начнем с аромата. Я чувствую такие мятные нотки, немножко свежие, чуть-чуть какой-то такой есть комфортности. Смесь эфирных масел Бриз – это респираторная смесь, и она содержит эфирные масла, такие как лавр, мята перечная, эвкалипт, чайное дерево, лимон, кардамон, коричневик камфорный и равенсара. Эта смесь помогает настроиться на легкий сон. Даже есть случаи, когда с помощью этой смеси избавлялись от храпа. Создает уютную атмосферу для дома и распространяет такую свежесть и мятность. Способствует свежему и легкому дыханию во время тренировок или прогулок на улице. Давайте теперь поговорим о составе. Мята перечная. У меня про это эфирное масло есть отдельное видео. Я не буду повторяться, просто дам вам ссылочку. Скажу лишь, что в эту смесь мята перечная попала за ее свойства очистки слизистых, а также за антибактериальные свойства. Следующее эфирное масло, входящее в смесь респираторную Бриз, это лавр. По своим антибактериальным и антисептическим свойствам масло сравнимо с чайным деревом и лавандой. Антисептические свойства этого эфирного масла наиболее выражены при работе с такими запросами, как воспалительные и инфекционные поражения кожи, а также при абсцессах, язвах и фурункулах. Не менее действенен лавр и в качестве антисептика для дыхательной системы, за что он и присутствует в этой смеси дыхательной Бриз. Также стимулирует отхаркивание и связывание мокрот, в том числе и лечение бронхов. Следующее эфирное масло – это эвкалипт, обладает отхаркивающим действием, повышает иммунитет за счет противовирусных и антибактериальных свойств. Также эвкалипт хорошо показал себя в устранении фурункулеза, герпеса и угревосыпи. Также в смесь дыхательную Бриз входит чайное дерево. Я это эфирное масло считаю прям универсальным эфирным маслом и самым необходимым, который должен быть в каждой семье за его шикарнейшие свойства антибактериальные, антивирусные, противогрибковые и мощные иммуностимулирующие способности. Циститы, заживление ран, ожоги, угревая сыпь, перхоть, пищевые отравления, герпес и многие другие запросы можно решать с помощью эфирного масла чайного дерева, соответственно, с помощью смеси эфирных масел Бриз. Следующее эфирное масло, входящее в респираторную смесь, это кардамон. Также имеет огромный спектр применения. И при проблемах с пищеварением, не зря кардамон входит в группу пряных эфирных масел. Также он обладает сильным обезболивающим действием при мышечных, ревматических, суставных болях. При головной боли также мы можем использовать кардамон. Предменструальный синдром он также хорошо работает. Запросы мочеполовой системы, при проблемах этой системы мы тоже можем использовать кардамон, соответственно, и смесь Бриз. И, конечно же, кардамон оказывает прекрасное влияние на дыхательную систему, смягчает кашель, согревает при высокой температуре, когда есть такой озноб неприятный, используется при астме, бронхитах, трахеитах, ларингитах, пневмониях. Такой огромный спектр применения кардамона. На психоэмоциональное воздействие респираторная смесь какое оказывает воздействие? Помогает справиться с горем и болью, помогает тем, кому трудно дышать, кто чувствует тяжесть на душе, такой камень, дарит ощущение поддержки, позволяет человеку открыться и довериться миру. Как же используем мы эту смесь? Первый способ, конечно же, ингаляционный, дышим из крышечки, с ладоней, включаем в диффузор за 30 минут до сна. Также это есть второй способ, наружный, можно сделать смесь, взять от 1 до 10 капель смеси Бриз, добавить в 15 мл растительного масла и эту уже смесь с растительным наносить на грудь, спину, стопы, на крылья носа, чтобы снять насморк, в общем, на все части тела, которые требуют воздействия этой смеси. Сегодня мы обсудили смесь эфирных масел для дыхания Бриз.
Подписывайтесь на мой канал, чтобы больше узнать об эфирных маслах. А под этим видео я оставляю ссылки на свой инстаграм и телеграм-чат. Буду очень рада видеть вас в числе своих подписчиков. И до новых встреч!